История о том, как я решила посушить волосы и поняла, что мой старый фен нужно выкидывать. Потому что мой парень устраивал вот такой пранк над своим братом. Влад, это что такое? Знаете, как-то сушить волосы вместе с мукой не очень приятное дело. Я решила срочно его заменить и выбрала фен Life Fan SE Special. Это просто моя лучшая находка за последнее время, сейчас покажу. Во-первых, фен очень мощный, на сушку головы уходит теперь меньше времени. На мои волосы до плеч ушло на это 3 минуты. Во-вторых, у фена очень лаконичный дизайн, мне очень нравится его цвет. Он очень легкий, плюс у него низкий уровень шума. Также у Life Fan SE Special есть режим циркуляции горячего и холодного воздуха. Также у него есть несколько насадок, и это очень удобно. Это в 100 раз лучше, чем мой прошлый фен, еще и с мукой. Девочки, обязательно сохраняем и заказываем этот чудо-фен, ссылку оставила в описании.